Яна сидела, уткнувшись в экран монитора, когда на телефоне всплыло короткое сообщение от мамы. «Дедушка Миша умер. Сердце. Приезжай, как сможешь». Она не заплакала. За последние годы они с дедом отдалились, общались редко. Но что-то внутри оборвалось, словно исчезла одна из тех вечных, нерушимых точек опоры, на которых держится мир. Дед Михаил Степанович просто был. Всегда. С его привычкой дуть на чай в блюдце, с обрывочными, как выцветшие фотографии, историями о войне, с неповторимым запахом махорки и антоновки, въевшимся в кожу и свитер. 2 недели спустя, уже после похорон, мама передала ей папку с документами. Лицо ее было усталым. «Он оставил тебе дом», — сказала она без предисловий. «Тот самый, в деревне. Завещание составил еще 5 лет назад. Боялся, что его продадут или снесут. Хотел, чтобы родовое гнездо осталось семье». Яна взяла папку, и память нахлынула волной, яркой и осязаемой. Двухэтажный бревенчатый дом с верандой, увитый диким виноградом. Сад, где каждое лето звенели детские голоса, а воздух гудел от пчел над цветущей вишней. Скрипучая лестница на 2-й этаж, печь, от которой исходило утреннее доброе тепло, и старые половицы, по которым в зимние рассветы было холодно ходить босиком. Чердак. Ее личная крепость, где в дождливые дни она зачитывалась книгами, забравшись на старый сундук. Дом стоял на самой окраине поселка, полчаса езды от города. 6 соток земли со старой, но все еще щедрой яблоней, кустами смородины и крыжовника. Место тихое, забытое, но с хорошей дорогой. Когда Яна рассказала о наследстве мужу, реакция Кирилла ее удивила. «Загородный дом? Это же отлично!» Его глаза сразу загорелись деловым, оценивающим блеском. «Сколько там комнат? Участок большой?» 5, если считать кухню», — ответила Яна. «Участок небольшой, но уютный. Надо съездить, посмотреть вживую». Кирилл уже листал календарь в телефоне. «В эти выходные сможем?» Яна собиралась поехать одна. Ей нужно было побыть там наедине с воспоминаниями, попрощаться. Но искренний, почти детский энтузиазм мужа растрогал ее. «Хорошо», — согласилась она. «Давай в субботу с утра». Дом встретил их тишиной и запахом пыли, смешанным с ароматом старого дерева. Яна распахнула окна, впуская внутрь свежий весенний ветерок. Кирилл же начал неторопливый методичный обход. Стучал костяшками пальцев по стенам, проверял полы, заглядывал в угол. «Крепкий сруб», — вынес он вердикт. «Ремонт, конечно, нужен капитальный, но основа здоровая. Фундамент хороший, стены сухие. Тут можно сделать конфетку». «Я не планировала ничего капитального», — осторожно заметила Яна. «Мне нравится, как тут все сохранилось. Это же память». «Понимаю», — кивнул Кирилл, но взгляд его скользил уже по потолку, оценивая проводку. «Но освежить-то надо, хотя бы обои поменять, полы перестелить, снаружи покрасить». Яна вздохнула. Да, некоторое обновление не помешает. Они провели в доме весь день. Кирилл увлеченно фотографировал углы, делал заметки, строил планы. Яна слушала, и в груди клубилось странное тревожное чувство. Его воодушевление было слишком жарким, слишком стремительным. «Здорово, что у нас теперь есть своя усадьба», — сказал Кирилл, когда они уже ехали обратно по темнеющей дороге. «Летом будем каждые выходные выбираться. Шашлыки, отдых на природе. Друзей можно будет звать». «У нас», — мысленно поправила его Яна, но тут же одернула себя. Они женаты 3 года, и формально он имел право считать этот дом частично своим. Да и она не возражала против того, чтобы здесь было их общее место для отдыха. А через неделю Кирилл неожиданно предложил: «Давай свозим маму посмотреть. Она всю жизнь о даче мечтала». «Свозим, конечно», — согласилась Яна. Со свекровью Ниной Викторовной у нее были ровные, прохладные, но мирные отношения. В следующую субботу они приехали втроем. Нина Викторовна ступила на порог и сразу включила режим строгой ревизии. Она медленно обходила комнаты, щупала обои, качала головой. «Место неплохое», — наконец изрекла она, «но работы непочатый край. Обои в пятнах, полы скрипят, и этот цвет. Кто в здравом уме красит стены в такой болотный?» «Это дедушка выбирал», — тихо сказала Яна, почувствовав, как закипает обида. Ему нравился этот оттенок. «Ну, дедушка уже ушел, а вам тут жить», — отрезала свекровь. «Все надо перекрашивать в светлые тона.
И мебель эту старую, на свалку, одни тараканы в ней. Яна сжала губы, не стала спорить. Но ей нравились эти массивные шкафы и комоды с резными наличниками. В них была душа, история. Все, чего так не хватало в безупречном, безликом мире Икеи, которым так гордилась Нина Викторовна. На следующих выходных история повторилась. Кирилл предупредил ее буквально за час. «Я позвал Людмилу с Сашей и детьми», — сообщил он. «Сказал, что у нас теперь есть дом за городом. Они так обрадовались. Дети давно на природу просятся». «У нас», — снова ёкнуло внутри. Но Яна промолчала. В конце концов, дом большой, места всем хватит, и детям будет где побегать. Затем на пороге появилась тетя Кирилла, Вера Ивановна. Женщина с громким командным голосом и твердой верой, что ее мнение – закон. Она приехала не с пирогом, а с рулеткой и блокнотом. «Что вы делаете?» – не выдержала Яна, наблюдая, как та измеряет гостиную. «Да так, прикидываю», – уклончиво буркнула Вера Ивановна, что-то записывая. «Надо же понимать, какой шкаф сюда встанет, какой диван». «А зачем вам это знать?» – удивилась Яна. Вера Ивановна подняла на нее удивленный взгляд. «Как зачем? Кирюша же сказал, что летом все будем сюда наезжать, отдыхать. Я не люблю сюрпризы. Все должно быть спланировано и удобно». Яна нашла мужа на веранде. Он что-то прилаживал к перилам. «Кирилл», – начала она, стараясь, чтобы голос не дрогнул. «Ты сказал своей тете, что она будет здесь жить летом». Кирилл обернулся, и на его лице мелькнула легкая виноватая неловкость. «Не так буквально, Ян. Я просто упомяну, что дом большой, места хватит всем. Ты же не против, если иногда кто-то из родных будет приезжать? Здесь ведь и правда 5 комнат». «Яночка». Его тон стал заискивающим, успокаивающим. Яна снова уступила. Внутренний голос твердил: «Это только на лето, на выходные. В остальное время дом будет пустовать. Почему бы не делиться с семьей мужа?» Но через месяц ситуация перестала напоминать мирные визиты. Каждые выходные дом наполнялся гомоном, смехом и решительными голосами родни Кирилла. Они привозили вещи, оставляли их тут, словно закрепляя за собой плацдармы. Сначала это были безделушки, полотенца с чужими инициалами, кружки, забытые книги. Потом появились подушки, пледы, даже садовый инвентарь. Яна смотрела, как на полках ванной выстраиваются в ряд чужие шампуни, и внутри все сжималось. Родственники собирались в гостиной, обсуждали, что и где поставить, какую стену сломать. Яну спрашивали чисто для проформы, ее мнение растворялось в этом хоре уверенных голосов. «А может, вот эту стенку вообще убрать?» — предложила как-то Людмила, показывая на перегородку между гостиной и столовой. «Будет просторный open space». «Нет», — твердо сказала Яна, — «это несущая стена, ее нельзя трогать». «Ее нельзя трогать, но можно укрепить», — тут же вступил Саша, муж Людмилы. «Я на работе с парнями консультировался. Они говорят, легко делается, пара балок». «Я не хочу ничего сносить», — повторила Яна, чувствуя, как по спине бегут мурашки. «Дом и так хороший». «Яночка, не упрямься!» В тонкий разговор врезался металлический голос Нины Викторовны. «Мы же хотим как лучше, для всех». И каждый раз Кирилл вставал на сторону своей семьи. Сначала мягко, потом все настойчивее. «Яна, ну почему ты такая несговорчивая?» – спрашивал он поздно вечером, когда они оставались наедине в городской квартире. «Это же мелочи. Подумаешь, стену перекрасить или полку не ту повесить. Зачем обижать родных? Они ведь от чистого сердца». В одну из суббот, когда дом снова гудел, как растревоженный улей, Яна зашла на кухню, чтобы налить себе чаю, и замерла у двери. «Надо обязательно вот тут перегородку сделать», — раздавался властный голос свекрови. «Разделим большую комнату на 2. Вот тут мы с Людой разместимся. А Сашку в дальнюю, ему тишина нужна», — добавила Вера Ивановна. «А из сарая можно сделать летнюю кухню. Рядом баню достроим и бассейн небольшой. Отлично будет». «Только вот этот старый вишняк нужно выкорчевать», — вставил свое слово двоюродный брат Кирилла Дима. «Толку от него. Тень, грязь от ягод. Лучше ровный газон и площадка для барбекю». Яна прислонилась к прохладной стене в прихожей, и у нее закружилась голова. Вишневый сад. Тот самый, который дед сажал собственными руками, возвращаясь с войны. Где у каждого дерева было имя. Маруська, красавица, десятка. Где она, маленькая, пряталась с книжкой, а ветви, усыпанные ягодами, закрывали ее от всего мира. А Яна как на это смотрит?
– неожиданно спросил Саша. «Все-таки формально, дом-то ее». «Да что Яна?» – отмахнулась Нина Викторовна. «Кирилл ее убедит. Он всегда умеет с ней договориться». «И потом, они же семья», – добавила Людмила. «Значит, дом общий. Кирилл имеет такое же право решать, как и она». В наступившей тишине прозвучал голос мужа, спокойный, уверенный. «Не беспокойтесь, я с ней поговорю. Яна поймет. Она всегда в итоге соглашается». Яна бесшумно отступила от двери. Внутри не осталось ни обиды, ни растерянности. Только холодная, кристально чистая ярость. Этот дом, его стены, его сад, его душа. И вот они, чужие люди, с легкостью решают, что сломать, что вырвать с корнем. Она вернулась на веранду, где сидели другие родственники, и села в кресло. Лицо ее было спокойным, даже улыбка играла на губах. Она кивала, поддерживала разговор о новых сортах клубники. Но внутри уже отчетливо сложился план. Когда все переместились на кухню, в комнату вошла Вера Ивановна, сияющая от сознания своей деловитости. «Яночка, мы тут посоветовались и решили, что перепланировку нужно начинать уже в следующем месяце. Ты как смотришь?» Яна улыбнулась ей самой светлой, самой дружелюбной улыбкой. «Ага, хорошая идея, надо подумать». Остаток дня она провела в непривычном молчании, наблюдая, как родственники мужа чертят в воздухе будущие стены и расставляют несуществующую мебель. Кирилл время от времени бросал на нее встревоженные взгляды, но, видя ее улыбку, отводил глаза. Когда, наконец, все разъехались, Яна сказала мужу, собирая свою сумку: «Я останусь здесь до завтра. Хочу немного побыть в тишине. Одна». «Одна?» – удивился Кирилл. «Может, мне тоже остаться?» «Нет, тебе завтра на работу рано, а у меня выходной». Она поцеловала его в щеку, коротко и сухо. «Поезжай, я приеду завтра вечером». Как только огни его машины растворились в сумерках, Яна достала телефон. Ее пальцы быстро бегали по экрану. Сначала поиск службы по срочной замене замков. Потом компания, устанавливающая системы видеонаблюдения. «Добрый день», — сказала она, и ее голос прозвучал твердо и четко. «Мне нужно сменить все замки, сегодня же. Это возможно?» Мастер, пожилой мужчина с умными, внимательными глазами, прибыл через 2 часа. «Все замки будем менять?» – переспросил он, осматривая массивную входную дверь. «Все», – кивнула Яна. «И на калитке тоже. И поставьте, пожалуйста, самые надежные, какие есть». К 9 вечера работа была закончена. Новые стальные сердечки замков поблескивали в свете фонаря. Яна положила единственный комплект ключей в карман джинсов. Легкость, которую она почувствовала, была почти головокружительной. Впервые за много недель дом снова дышал, принадлежа только ей. На завтра она договорилась о монтаже камер. Утром Яна вернулась в городскую квартиру. Кирилл уже ушел на работу. На кухонном столе лежала записка его размашистым почерком. «Надеюсь, хорошо отдохнула. Мама спрашивала, когда можно привезти образцы обоев для дальней комнаты». Яна усмехнулась, сложила бумажку и выбросила в мусорное ведро. Нина Викторовна не теряла времени даром, но правила, как она теперь понимала, следовало писать заново, и начинать эту игру предстояло ей. Вечером, когда Кирилл вернулся с работы, Яна как раз заканчивала накрывать на стол. «Кирилл, я по поводу дома», – начала она ровным тоном, расставляя салатники. «В ближайшее время приезжать туда не стоит. Я заказала ремонт». «Ремонт?» – муж удивленно поднял брови, снимая куртку. «Но мы же ничего конкретного еще не решили. Мама думала, мы сначала...» «Я решила». Спокойно, но твердо прервала его Яна. «Сначала нужно укрепить фундамент и привести в порядок крышу. Без этого любой косметический ремонт – деньги на ветер». «Но почему ты не обсудила это со мной?» Голос Кирилла дрогнул от растерянности и нарастающего раздражения. «С нами? А твоя семья обсуждала со мной, когда планировала выкорчевать вишневый сад и строить бассейн?» парировала Яна, глядя на него прямо. Кирилл замялся, явно не зная, что ответить. Он опустил глаза. «Дом пока закрыт на ремонт», — добавила Яна, перенося разговор в нейтральное русло. «Думаю, месяца на 2-3». «Но мама хотела завтра заехать, показать каталоги штор», — неуверенно произнес Кирилл. «Передай ей, что сейчас это не актуально». Яна поставила на стол тарелку с горячим. «Ужинать будешь?»
2 дня спустя на телефон Яны посыпались звонки. Сначала от свекрови, голос которой звучал как натянутая струна, потом от Людмилы, а затем и от Веры Ивановны. Яна всем вежливо, но без подробностей объясняла одно и то же. Дом на серьезном ремонте. Приезжать сейчас нет никакого смысла. К вечеру позвонил сам Кирилл. Его голос был сдавленным, напряженным. «Мы с мамой подъехали к дому. Калитка закрыта, ключи не подходят. Что происходит, Яна?» «Я же говорила, дом на ремонте», — невозмутимо ответила она. «Я сменила замки для безопасности. Сейчас там электрику разбирают, везде провода, опасно». «Но почему ты нам не дала новые ключи?» В его тоне прозвучало уже откровенное возмущение. «Не переживай, я все контролирую», — сказала Яна. «Просто теперь все по-другому». «Что значит по-другому?» — не унимался муж. «Мама расстроена. Она специально взяла выходной, чтобы...» «Кирилл», — четко прервала его Яна, — «я сказала, дом закрыт, возвращайтесь в город». Вечером разразилась гроза. Не метеорологическая, а семейная. Кирилл влетел в квартиру, хлопнув дверью так, что задрожали стены. «Ты можешь объяснить, что происходит?» — начал он с порога, скидывая обувь. «Почему ты ведешь себя так странно? Почему скрываешь от нас свои планы?» «От нас?» — Яна медленно подняла бровь, отложив книгу. «Или от тебя и твоей семьи?» «Да брось, Яна, ты же знаешь, что я имею в виду. Мои родные просто хотели помочь с домом». «Помочь?» — Яна горько усмехнулась. «Они хотели перестроить его под себя, выкорчевать сад, который мой дед сажал, снести стены, построить бассейн. И все это без единого вопроса о том, чего хочу я». «Ты все преувеличиваешь», — Кирилл раздраженно махнул рукой. «Они просто предлагали идеи. И потом, это ведь общий дом. Я твой муж, я тоже имею право голоса». «Вот как». Яна медленно скрестила руки на груди. «А когда вы решили, что Нина Викторовна с Людмилой будут жить в одной комнате, а Саша в дальней, потому что ему тишина нужна? Ты тоже просто предлагал идеи?» Кирилл замер. По его лицу было ясно, он не ожидал, что Яна знает об этом разговоре. «Ты подслушивала?» — попытался он перейти в наступление. «Нет, просто случайно услышала, как вы делите мой дом, будто меня не существует». Она встала и прошла в спальню, вернувшись со своим телефоном. «Вот, полюбуйся». Она протянула ему смартфон. На экране скриншоты переписки из мессенджера. «Твоя тетя и мама уже обсуждают, какую технику купить для летней кухни. Твоя сестра выбирает цвет плитки для ванной. Твой двоюродный брат нашел компанию, которая спишет деревья в саду. И все это без единого слова мне». Кирилл смотрел на фотографии с растерянным, почти потерянным видом. «Откуда у тебя это?» «Из вашего семейного чата. В тот, куда меня, конечно, не добавили», — пояснила Яна. «Твоя сестра случайно оставила телефон на столе, когда выходила. Я увидела уведомление и сделала фото». «Но это же просто разговоры, Яна». Кирилл старался говорить убедительно, но в его голосе звенела фальшь. «Никто ничего не решил окончательно. Родные просто воодушевились идеей летнего отдыха за городом». «Вы хотели бассейн?» Яна посмотрела ему прямо в глаза, и ее взгляд был холодным и не дрогнувшим. «Отлично. Только строить вы его будете в другом месте». «Яна, ты что, не понимаешь?» «Нет, это ты не понимаешь». Тихо, но с такой железной твердостью, что Кирилл невольно замолчал, прервала его Яна. «Этот дом принадлежит мне. В нем прошло все мое детство, в нем жил мой дед, и я не позволю превратить его в развлекательный центр для твоей родни». «Но мы же семья!» — воскликнул Кирилл, разводя руками. «Моя мама, сестра, они теперь и твоя семья тоже». «Семья уважает границы друг друга», — отрезала Яна. «А твои родственники действовали за моей спиной, и ты им потакал». Кирилл выглядел совершенно сбитым с толку. Он явно не ожидал такого жесткого, бесповоротного отпора от жены, которая всегда шла на компромиссы. «Слушай», — наконец сказал он, стараясь говорить примирительным тоном. «Признаю, они, может, немного увлеклись. Я сам не знал, что они так разойдутся. Давай просто все обсудим заново, вместе. Ты расскажешь, чего хочешь ты, и мы найдем компромисс». «Нет, Кирилл», — покачала головой Яна. «Время компромиссов закончилось. Я уже поставила точку. В прямом смысле, с замками и сигнализацией». «Сигнализацией?» — удивился он. «Да, я установила систему видеонаблюдения с датчиками движения. Теперь я буду знать, кто и когда приходит к дому без моего ведома».
«Ты это серьезно?» Кирилл смотрел на жену так, словно видел ее впервые. В его глазах читалось непонимание. «Ты не доверяешь мне настолько?» «Дело не в доверии», — холодно ответила Яна, «а в уважении к моим желаниям и моей собственности, которого я не увидела ни от тебя, ни от твоей семьи». На следующий день телефон Яны буквально разрывался от звонков. Голоса свекрови, Людмилы, Веры Ивановны сливались в один назойливый гул. «Что случилось? Почему ты ведешь себя так неразумно? Как можно противопоставлять себя семье? Ты настроил против меня всю свою родню?» — спросила Яна мужа, когда тот вернулся с работы. Ее голос звучал устало. «Я просто рассказал, что произошло», — пожал плечами Кирилл, избегая ее взгляда. «Они переживают». «Переживают, что потеряли халявную дачу», — уточнила Яна. «Не говори так», — вспыхнул Кирилл. «Они искренне хотели помочь». «Хорошо», — кивнула Яна, не споря. «Давай проясним ситуацию раз и навсегда. Дом принадлежит мне. Юридически и по праву сердца. Я ценю твою заботу, но все решения по нему принимаю только я. Если твои родственники хотят приехать в гости, пожалуйста, но только по моему приглашению. Никаких самовольных визитов, никаких перестроек, никакого планирования за моей спиной». «А как же я?» – обиженно спросил Кирилл. «Я тоже должен просить у тебя разрешения приехать?» «Нет, Кирилл», – Яна вздохнула. «Ты мой муж. Тебе я дам ключи, но с условием, что ты будешь уважать мои решения и не станешь пускать в дом всех подряд без моего ведома». Неделя выдалась нервной и тягучей. Свекровь звонила каждый день, ее тон колебался от ледяных угроз до слезных призывов к совести. Людмила прислала пространное голосовое сообщение о том, какая Яна эгоистка и как она разочаровала всю семью, которая ее приняла. Даже Саша, обычно молчаливый, попытался по-мужски втолковать ей, что она не права. Кирилл метался между женой и родней, как маятник. То он защищал Яну, говоря, что она имеет право, то снова пытался ее уговорить. «Просто дай маме ключ», — умолял он однажды вечером. «Она обещает, что ничего не тронет, просто подышать воздухом приедет иногда». «Чтобы подышать воздухом, она может открыть окно в своей квартире», — твердо отвечала Яна. «Или поехать в парк». «Но почему ты такая черствая?» — не понимал он. «Потому что это мой дом», — звучал неизменный, как гранит, ответ. К концу месяца страсти поутихли. Свекровь перестала звонить каждый день. Людмила перешла в ледяное молчание. Яна выполнила обещание и вручила Кириллу ключ от нового замка. Иногда они ездили в дом вдвоем на выходные. Иногда Яна отправлялась туда одна, когда хотела тишины, и чтобы ветер с поля шумел только для нее одной. К середине лета в саду созрела вишня. Яна собрала первый урожай. Темные, почти черные ягоды, отдающие сладостью и легкой кислинкой, и сварила варенье. По рецепту деда с добавлением горсти миндаля. Кирилл, попробовав его с чаем на веранде, не смог скрыть искреннего восхищения. «Ничего вкуснее в жизни не ел», — признался он. «Теперь я начинаю понимать, почему ты так дорожишь этим садом». Яна улыбнулась в ответ. Возможно, еще не все было потеряно. В августе они отмечали день рождения Кирилла. Яна сама неожиданно для себя предложила: «Давай устроим праздник в доме. Можем пригласить твоих родных. Думаю, пора налаживать отношения». «Ты серьезно?» Лицо Кирилла озарила надежда. «Мама будет на 7 небе». «Только с одним условием», — добавила Яна, глядя ему прямо в глаза. «Никаких разговоров о перестройках, бассейнах и вырубке сада. Это будет просто семейный праздник, ничего больше». Кирилл с готовностью согласился. Он сам обзвонил мать, сестру, тетю. Все с удивлением, но с радостью приняли приглашение. В день праздника Яна встречала гостей у калитки. В саду под раскидистой яблоней был накрыт длинный стол с закусками, домашним лимонадом и большим именинным тортом. Между ветвями вишен мерцали гирлянды из теплых лампочек. Нина Викторовна подошла к Яне с натянутой, но старательной улыбкой. «Спасибо за приглашение. Очень мило с твоей стороны». «Я рада, что вы приехали», — искренне ответила Яна. «Проходите, пожалуйста, все готово». Постепенно, под щебет детей и звон бокалов, атмосфера стала размораживаться. Родственники Кирилла, хоть и с осторожностью, включались в разговоры, шутили, поздравляли именинника. После застолья Яна предложила всем прогуляться по саду. «Вишня в этом году особенно удалась», — сказала она, указывая на ветви, гнущиеся под тяжестью рубиновых ягод.
Дед бы гордился. Нина Викторовна молча смотрела на деревья, которые еще недавно в ее планах были обречены на выкорчевку. Потом неожиданно, почти шепотом сказала: «Красиво здесь, очень умиротворяюще, спасибо». «Для меня это особенное место», — тихо ответила Яна, «полное воспоминаний». К вечеру, когда гости стали расходиться, Нина Викторовна задержалась у калитки. «Знаешь, Яна», — начала она непривычно мягко, «я, наверное, была не права. Мы все слишком увлеклись, не подумали о твоих чувствах». Яна удивленно посмотрела на свекровь. Такого признания она не ожидала. «Я понимаю, что этот дом — это твоя память, твоя история», — продолжила Нина Викторовна, подбирая слова. «И я уважаю это, правда». «Спасибо», — только и смогла выдохнуть Яна. Когда последние фары скрылись в вечерней темноте, Кирилл обнял жену за плечи. «Видишь, все налаживается, мама даже извинилась. По-своему, конечно, но для нее это целая революция». «Да», — согласилась Яна, глядя на огоньки в окнах дома. «Думаю, теперь все будет иначе». И она была права. Отношения постепенно, медленно, но наладились. Родственники Кирилла больше не пытались захватить территорию, а приезжали только по приглашению, в дни настоящих семейных праздников. Никто больше не заводил разговоров о перепланировке. А через год, когда у Яны и Кирилла родилась дочка, они назвали ее Викторией. Среди своих они звали ее Вишенкой, в честь дедушкиного сада, который устоял перед всеми бурями и продолжал каждое лето щедро одаривать их семью спелыми сладкими ягодами. «Знаешь», — сказал как-то Кирилл, наблюдая, как Яна качает на руках дочку в ажурной тени вишневых ветвей, «я рад, что ты тогда так жестко поставила границы. Не представляю, что было бы, если бы мы послушали Диму и выкорчевали эти деревья». Яна улыбнулась, прижимая к себе спящую Вику. «Иногда нужно просто отстоять то, что тебе дорого, даже если для этого придется сменить все замки и поставить на место чересчур ретивых родственников».